В, в 21 веке все-таки, все-таки часто не хватает человеческого общения. Это можно сделать только живем, это можно сделать в наше время только в библиотеке. И вот вопреки всему оказалось, что именно библиотеки становятся ячейками, очагами, громко говоря, культуры и искусства. И я думаю, что перспективы библиотек, особенно у тех, которые занимаются такой просветительской работой, занимаются организацией клубов, проведением вечеров, вечеров с участием писателей, поэтов, композиторов, актеров, кинорежиссеров, художников, у таких библиотек, конечно, есть большое будущее. Могу только сказать, что все это как бы не впервые. Такое было и до того, и в прошлые времена, и в другой стране это происходило. Потом как-то все пошло на спад, и в связи с ломкой общественного строя, со всеми переделками, и в связи с трудностями жизни, как бы немножко зачахли библиотеки. Но вот сейчас, буквально последний год-два, я знаком со многими библиотеками Киева, и там проводятся интересные встречи, и концерты, и фестивали. Думаю, что библиотека – это, может быть, даже единственное место, место, где культура развивается, продолжает жить, и приглашать новых людей, и привлекать новых людей, как творческих людей, которые пишут, поют, читают, рисуют, и так и зрителей, которые тоже нужны.